Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пуріна Проплан. годує і водночас захищає. Вітаю вас! Ви дивитесь програму Зооакадемія. І я Дмитро Бережний. Тут ми. Піднімаємо найактуальніші теми щодо здоров'я та догляду за нашими домашніми улюбленцями. Усі випадки, про які я вам розповідаю, це реальні історії із моєї ветеринарної практики. Дмитро Бережний кандидат ветеринарних наук, доцент анатомії, член правління Української асоціації ветеринарних лікарів дрібних тварин. Практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року у 2012 році. Номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. досвід ветеринарної практики більше 20 років. На жаль, останнім часом в моїй практиці. Все частіше зустрічаються тварини, у яких діагностують онкологічні захворювання. Бувають випадки, коли рак розвивається із невеличкої папіломи, новоутворення на шкірі, яке свого часу не помітили. Тому я завжди нагадую: будьте надзвичайно уважними до ваших улюбленців і частіше звертайтеся за порадами до ветеринарних лікарів. Собаку зовут мою Джек, русский спанель, хороших в принципе кровей, хороших заводчиков, вот. но, к сожалению, собака заболел, тяжело заболел. Начиналось все тривиально. Несколько лет назад, лет шесть, у него папиллома получилась между на верхней десне. Мы обратились к докторам. Доктора посмотрели, сказали, ничего тут страшного нет, мы прямо сейчас все сделаем. И в тот же день, когда вот это дело все, я спросил, вот еще такая штука, только на ноге. Они говорят, это папиллома, она не злокачественная, и пока собаке она не мешать не будет, в принципе, то и ничего страшного. И она буквально, ну, может быть, полгода назад стала принимать формы далеко не такие приятные. то Сейчас она стала буквально на глазах все расти, пухнуть. Здравствуйте, Алексей Здравствуйте. Сергеевич. Здравствуйте, собака Джек. Взрослая собака Джек. Нам возраст? 12 лет. 12 лет. Моя умничка, такой старик, кашечка. Вообще, на охоту ходили хоть раз? Вы знаете, отец у него был изумительный охотник, а этот не пошел в него. Этот, Чего? по счастью, поесть. Ну, тоже не последнее дело. Пришли все результаты, все исследования. И, ну, к сожалению, неутешительно все. На сегодняшний день э, это рак. И исходя из исследований э, УЗИ, рентгена, то уже с метастазами, исходя из состояния самой основной опухоли, то скорее всего уже четвертая даже степень. Поэтому, к сожалению, но э, я вынужден констатировать, что это уже неоперабельно. Я вам показывал рентген снимок. Вы видели, что там в легких достаточно большие уже метастазы. На УЗИ мы посмотрели, что там. В селезенке есть опухоли, в начало опухолей в печени, и э, как бы для его будущего все не очень хорошо. Как давно вы заметили, на самом деле вот опухоль каковую? Значит, как таковую опухоль я заметил очень давно, и мне порекомендовал доктор, угу. только не отсюда. Это папиллома обыкновенная, никакой. Вреда собаке не представляет. Угу. До тех пор, покуда она не будет мешать собаке, значит, ничего не надо делать. А общее состояние, вы говорили, ну, стал вялый, стал… Ну, вот, вот. да, но периодами. Вот нельзя сказать, что он все время вялый. Угу. Он иногда ест, иногда хорошо ест, угу. иногда гуляет с удовольствием, иногда еле-еле. Вот То есть, такой стабильной ситуации плохой какой-то не было. Почему я, может быть, сразу-то не обратил внимания. Угу. Мы пытались и так, и сяк, меняли питание, меняли, ну, все остальное. Но потом видим, что оно, ну, видите, все растет, растет, и куда деваться. Различаются все злокачественные опухоли по стадиям. Первая стадия. Практически определить ее невозможно. Она никак не влияет на общее состояние животного. Вторая стадия. Это стадия, когда опухоль найти можно. Она, но она очень четко ограничена и можно ее обнаружить как там, при помощи специальных исследований, ну, например, УЗИ, так и иногда при помощи просто физического осмотра. Третья стадия ⁇ это стадия, которая э, сопровождается уже метастазированием. И метастазы или вторичные опухоли появляются совершенно не в естественных местах. Ну, например, если у нас рак слизистой оболочки ротовой полости, а мы находим метастаз, состоящий из клеток слизистой оболочки, скажем так, в костях. И последняя стадия, это четвертая. Это когда уже основная опухоль начинает или даже метастазы начинают уже разрушаться. В ветеринарии принято, что четвертая стадия, она практически уже неоперабельна. Что же делать нашим хозяевам? Хозяева, они же любят животных, они их гладят, животных. И всегда мои рекомендации им сводятся к тому, что вот вы утром идете на прогулку, погладьте животных, посмотрите в ушко, понаблюдайте за тем, как животное испражняется. Любые изменения клинического состояния, особенно если это связано у взрослых животных или тем более у старых животных, да, лучше обратиться к доктору, чтобы он Оценил реальную опасность. 12 лет достаточно сложно проводить химиотерапию, потому что организм может ну, просто не выдержать ее. Но тем не менее, создать комфортные условия для вот того времени, которое у него осталось в жизни, мы обязаны. Я вам сейчас пропишу обезболивающее. Почему? Потому что даже если сейчас его не болит, в ближайшее время. У него начнутся проблемы с пищеварением, э, какими-то болевыми реакциями. И э, вы продолжите, ну, скажем, вот, ту терапию, которую мы назначили местную. Доктор сказал, что как можно больше будем бороться, чтобы он остаток жизни провел в комфортных условиях, питался тем, чем надо, принимал лекарства, те, которые надо. Ну а когда случится уже то, что случится, то уже. Як как би бы сказати, будемо сході з необхідності, як для собаки буде краще. Ви завели собаку. У майбутньому ви хочете, щоб він став для вас справжнім другом, можливо, помічником або навіть охоронцем вашого дому. Але поки це маленьке, пухнасте створіння, яке мало що знає про світ та про те, як у ньому поводитись. Тому у цей період. Дуже важливо займатися з твариною. Що таке адаптация та социализация цуценят? И навіщо це потрібно? Это наш питомец домашний, йоркширский терьер Ричард. Ему на сегодня уже 4 месяца. Мы вот безумно рады, что он у нас появился. Смотрела много в интернете про этих собак видео с выставок, как ухаживать, долго читала, мне обещали, и наконец-то в этом году купили. Так как щенок ⁇ это у нас первый питомец, скажем так, и очень много вопросов возникло по воспитанию, как правильно воспитать, чтобы ну, не допустить лишних ошибок, чтобы животное не страдало от нашей неопытности все-таки. Хотелось узнать, как правильно его социализировать. Здравствуйте. Здравствуйте. Я смотрю, у вас приобретение новое. Да. Насколько я понимаю, с ветеринарией мы закрыли вопросы, мы провакцинировали, все-все-все-все сделали. Остались вопросы более общие. Да? Причина, по которой вы меня сюда вызвали, это... Воспитание собаки. Воспитание собаки. В чем-то проблемы есть? Я его приводила часто в клинику. Мы ходили на занятия, чтобы к выставке подготовиться. Если я сразу заводила его в комнату для занятий, то было все в порядке. А если вынимала из перевозки его, то он мог отписаться, сильно дрожал. Угу. То есть ему было страшно? Ну, да. Вы должны понимать, что собачка очень маленькая. Кроме того, что размер маленький, 4 месяца и уже выставка. Испражнения да, это защитная, на самом деле, защитная реакция организма. То есть, когда у человека или у собаки стресс, он, у него вырабатывается много в организме веществ, которые помогают ему с этим стрессом справиться. Ну, один из таких веществ – адреналин, да. Если испуг, опять же, стресс, да, собаке нужно куда-то убежать. А бежать на полный желудок или на полный мочевой пузырь достаточно сложно. Ну, хуже, чем если там ничего не будет. Соответственно, во время стресса собаки бывает такое, что э, расслабляют свои эти все сфинтеры и мочу, которая там собралась в мочевом пузыре, не выпускают наружу, чтобы им было легче убежать от того, чего они испугались. С возрастом это все пройдет. Вот. А к тому же, я так понял, вы решили заниматься выставочной карьерой, да? Ну, попробуем, посмотрим, так как у нас хорошие корни у собаки. Вы уже были на выставке? Да, были на выставке. И как? Ну, получили лучший бэби. И оценка судей Молодец. большая перспектива. Это хорошо. Есть такое понятие э, – социализация животного. Вот сейчас вот только вы взяли, вы его социализировали у себя дома. Адаптация щенка начинается с первого дня, как только щенок появляется в доме. И разделяется она условно на несколько этапов. Этап первый – это адаптация к семье. Этап второй – адаптация к окружающему миру. И по возрасту. Где-то примерно до трех месяцев, с трех до пяти месяцев и с пяти фактически до взрослого состояния. Так вот, до трех месяцев. Во время Адаптации щенка к окружающему миру его мама не дает вольности, ставит на место, порыкивает на него, отгоняет от себя, если он слишком активно пытается пробраться к молоку. Мы это видим, пытаемся, ой, божечки, какая мама плохая, не кормит щеночка. На самом деле это признаки того, что сука воспитывает своего щенка. Щенок попадает в семью три месяца. 4 месяца. В 4 месяца щенок это не щеночек. Это пес, который превращается во взрослую собаку. Если в этом возрасте ему дать абсолютную вольность, как детям в 3 годика, то э, он вырастет абсолютно неадекватным. Оптимально, конечно же, как только вы взяли щенка, со щенком ходить в специальные щенячие ясли, где Щенки общаются между собой, где хозяевов учат правильному воспитанию щенков. А если такого нет возможности, тогда вы должны понимать, что щенок, вырастая, он перенимает все то, что вы ему позволяете как, как норму. Если вдруг он прыгает на вас лапками, после прогулки, и вы хихикаете, и это замечательно, ой, как вы прекрасно, то представьте себе, когда через полгода буквально в нем 40 килограмм, и он пришел с прогулки дождя, прыгает опять же на вас, то это не очень хорошо будет. Поэтому нужно относиться к щенку так, как будто это полноценный взрослый организм. То, что нельзя будет взрослой собаке, не надо позволять и щенку. Когда вы выходите на прогулку, вот во всяком случае пока она растет, не старайтесь только гулять. Вот вышли там на клумбочку, погуляли, а старайтесь повести его там, где много людей. Соответственно, вы его э, э, там поводочком, да, показываете, приучаете к тому, что как нужно ходить, да. Он должен ходить не вот так, а если проходите по оживленному месту в определенном месте, обычно. Собачек приучают идти возле левой ноги. Отношение к движущимся предметам. Собака не должна бояться машины, но она должна очень четко понимать, что к ней подходить не надо. Приучайте переходить улицу точно так, как вот вы угу. приучали переходить ребенка, точно так приучайте переходить собаку. Они очень умные. Пускай животное живет долго, счастливо, не болеет. Нагадую, на п'ятому каналі ви дивитесь програму Зооакадемія. І ми продовжуємо. На черзі наша постійна рубрика про походження різних тварин. Її назва Історія породи. Врівноважена, смілива та неймовірно віддана своєму господарю собака породи Різеншнауцер. Ці песики володарі міцної статури, джентльменського зовнішнього вигляду та грайливого і веселого характеру. Для дітей подростків це ідеальний компаньон. Тобто во всіх їх шалостях, во всіх іграх, во всіх ліпленьких зимніх баб, катаннях на санках він буде участвувати. Тобто, чим хороша собака, вона в будь якому ділі з владельцями готова участвувати. Тобто, коли ми садимо тюльпани, ззаді йде корвін, наш кабель, і їх викапує ми чого то потеряли. Різен Шнауцер найкрупніша порода собак групи шнауцерів. Батьківщиною цих псів є землі Вюртемберг та Баварія, що у Німеччині. Достоменно відомо, що з давніх давен мешканці цих країв, а також сусідніх районів Австрії та Швейцарії, розводили місцевих сільських псів, які використовувалися як охоронці, вівчари та поводорі для возів. У 19 столітті кремезних чорних красенів можна побачити на картинах поруч із зображення. баварскую принцессой Элизабет яка обожнювала Цих Пессекив Приблизительно в 1906 году впервые на выставке в Берлине были показаны шесть собак, которые были записаны там как баварские волкодавы После этого появились первые племенные книги и появились люди, которые стали заниматься породой именно как заводской То есть вести племенное разведение Записывать происхождение У 1920 році породу Ризан прославив Пес на имя Петр Пинбув, Выхованцем Берень поліцейської школи і дістав усі можливі собачі нагороди. І після того усі зрозуміли, що Різеншнауцер – ідеальний собака-охоронець. Ці пси розумні та швидко піддаються дресируванню. Вони легко відрізняють реальну загрозу від випадкової у разі небезпеки. Різеншнауцер до останнього подиху буде захищати свого господаря. Я би не рекомендовал ее тем людям, кто относится достаточно небрежно к жизни или говорит, что да, и как-то разберемся. Порода требует дрессуры. Когда она дрессированная, вы получаете удовольствие от общения. Они слишком активные, у них слишком активная жизненная позиция. А с чего они Ніжні та віддані, але через свій особливий характер потребують ранньої соціалізації та адаптації до родини та інших домашніх чотирилапих. Інакше цим собакам притаманні прояви агресії. Ці песики вимагають постійної уваги господаря. Вони не терплять, коли їх лають та ігнорують. На це вони можуть навіть образитися. Портрет типічного владельця цієї породи це чих з активною позиції в минулому займався спортом або досі пор займається спортом. Кіта визди на природу, путешествия, лижні прогулки. Для них эта собака подайдеально. Тому що ризен різен вдома це уставший різеншнауцер. Його не видно, це удобний коврик. Через свою енергійність різеншнауцери потребують хоча б декілька годин прогулянок на день. Інакше вони будуть погано себе почувати, сумувати та навіть ставати товстунами. Зріст різен шнауцера у холці до 70 сантиметрів. Вони можуть мати шубку чорного та кольору персу. Це сіллю, аби цим песикам комфортно жилося. Їм бажано після їжі протирати борідку. А от шерсть біля та вушок підстригати та двічі на рік робити трімінг. Це прощіпування шерсті. А також не забувати регулярно спілкуватися із вашим улюбленцем. Адже песик такої породи готовий підтримати вас і в біді, і в радості. На сьогодні це все. Бажаю вам і вашим чотирилапим друзям. Міцного здоров'я! Нехай щастить! Побачимося вже за тиждень! Прийшов час по іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Поріна про план годує і водночас захищає.